Греция и Турция снова на грани морского конфликта. Новый план Афин вызвал бурную реакцию Анкары. Греция представила официальный план морского пространственного планирования, закрепив в нем границы своего континентального шельфа и исключительной экономической зоны, в том числе вокруг удаленных островов, таких как Кастелларизо. Этот документ опубликован в рамках реализации директивы Европейского Союза 2014/89 и стал, по заявлению правительства, первым нормативным актом ЕС, в котором отражены самые дальние границы греческого шельфа. В Афинах подчеркивают, расширение территориальных вод до 12 морских миль – это неотъемлемое право, вытекающее из Конвенции ООН по морскому праву, и будет реализовано в удобное для Греции время, согласно национальным интересам. Что включает морской план Греции? Он касается не только Эгейского и Восточного Средиземного морей, но и Ионического региона, где Греция определила свои исключительные экономические зоны на основе соглашения с Италией, подписанного в июне 2020 года. В январе 2021 года парламент страны уже утвердил расширение вод с 6 до 12 миль в Ионическом море, увеличив территорию Греции более чем на 13 тысяч квадратных километров. Однако подобный шаг немедленно вызвал резкую реакцию Турции. Министерство иностранных дел Анкары выступило с заявлением, в котором назвало план Греции нарушением морской юрисдикции Турции и отметило, что документ не имеет никакой юридической силы для Анкары. Турецкие власти подчеркнули, что в закрытых и полузакрытых морях, таких как Эгейское и Средиземное, любые односторонние действия противоречат духу международного права. И напомнили, что острова не могут формировать полноправный шельф, как это пытается утверждать Греция. В дополнение к этому Министерство обороны Турции охарактеризовало план как одностороннюю инициативу, не учитывающую существующих споров. Там добавили, что ситуация внимательно отслеживается и в случае необходимости будут предприняты оперативные меры. Согласно позиции Анкары, использование островов в качестве основы для установления исключительных экономических зон является недопустимым и нарушает права Турции. Но что стоит за этим планом? Морское пространственное планирование, разработанное Министерствами окружающей среды и иностранных дел Греции, представляет собой стратегию устойчивого управления морским пространством, с учетом таких факторов, как развитие туризма, защита экологии, использование энергетических ресурсов, рыболовство и морской транспорт. Оно стало обязательным элементом европейской морской политики, и Афины были вынуждены активизировать процесс после критики со стороны Европейской комиссии за задержки в представлении документа. Греция уверена, ее действия полностью соответствуют международному праву. Турция, в свою очередь, продвигает свою доктрину «голубой родины», согласно которой значительные морские зоны в Восточном Средиземноморье и Эгейском море принадлежат ей. В рамках этой концепции Турция представила свою альтернативную карту морского пространства через Национальный центр по морскому праву и судоходству ДХУКАМ. На этом фоне обе страны, являясь членами НАТО, вновь оказались на грани эскалации. Несмотря на то, что в декабре 2023 года Греция и Турция подписали Афинскую декларацию о нормализации отношений, и президенты Мицотакис и Эрдоган провели важные переговоры в Афинах, старые конфликты, особенно морские, снова обострились. На фоне территориальных споров снова активизировалась геополитика. Израиль последовательно усиливает Грецию и Кипр как противовес Турции. Взамен Тель-Авив получает пространство для реализации стратегических проектов и укрепления своих позиций в регионе, постепенно вытесняя Турцию из Восточного Средиземноморья. Именно вопрос разграничения морских границ остается главным камнем преткновения между Турцией и Грецией. В условиях энергетического кризиса и растущего интереса к морским ресурсам этот спор обретает геополитическое значение не только для Восточного Средиземноморья, но и для всего Европейского Союза и НАТО. Впереди сложные переговоры, дипломатическая игра и возможные новые кризисы. А пока остается открытым главный вопрос: смогут ли Турция и Греция найти компромисс
или же вновь окажутся на грани конфликта из-за воды, границ и энергии. Между Вашингтоном, Анкарой и Тель-Авивом, что означает решение США о сокращении войск в Сирии. Недавнее заявление Пентагона о сокращении примерно половины американских войск, дислоцированных в Сирии, вызвало новую волну обсуждений в экспертных кругах. Хотя оно и не стало неожиданностью, это событие можно рассматривать как сигнал. Соединенные Штаты, похоже, начинают переосмысливать свое военное присутствие в регионе, где на протяжении почти 10 лет они играли роль не только сил стабилизации, но и сдерживания влияния других крупных игроков, в первую очередь Ирана, Турции и России. Сегодня в Сирии находится около 900 американских военнослужащих, большинство из которых размещены на северо-востоке страны, в районах, контролируемых курдскими формированиями. Именно эти силы, так называемые сирийские демократические силы, СДФ, в значительной степени состоящие из курдских бойцов, стали основными союзниками США в борьбе против ИГИЛ. Несмотря на официальное объявление о победе над террористической организацией в 2019 году, угроза ее возвращения сохраняется, особенно в условиях нестабильности и вакуума власти в некоторых районах Сирии. Тем не менее, идея сокращения американского контингента в Сирии обсуждалась уже давно. Дональд Трамп в свой первый президентский срок был близок к решению о полном выводе войск. Однако под давлением союзников и части военного командования он отложил этот шаг. Сегодня, в условиях изменившегося регионального баланса сил, администрация Трампа возвращается к этой идее, но делает это постепенно и с оглядкой на союзников, как в регионе, так и за его пределами. Особую обеспокоенность вызывают возможные последствия этого шага. В первую очередь, для курдских союзников США, которых Анкара рассматривает как угрозу своей национальной безопасности. Турция, на протяжении многих лет пытающаяся вытеснить курдские формирования с границы и препятствовать созданию любого вида курдской автономии, уже не раз проводила военные операции на территории Сирии. С точки зрения Анкары, сотрудничество США с курдами – это не прямая поддержка курдских организаций, которые внутри самой Турции признаны террористическими. В последние годы Турция настойчиво добивается от Вашингтона пересмотра своей политики в Сирии. Анкара хочет не просто уменьшения, а полного вывода американских войск, что позволило бы ей укрепить свое влияние в регионе. Однако этому мешает целый ряд факторов. Прежде всего, Вашингтон не уверен, что Турция готова и способна взять на себя обязательства по предотвращению возрождения ИГИЛ. В прошлом турецкие действия в Сирии были направлены скорее против курдов, чем против исламистов. Кроме того, существует опасение, что вывод американцев откроет дорогу для репрессий против курдского населения и разрушения относительно стабильной системы самоуправления, сложившейся на северо-востоке Сирии. Есть еще один важный аспект. Это фигура Ахмеда аш-Шараа, нового президента Сирии, которого Турция активно продвигает как легитимного партнера в послевоенном урегулировании. Однако сам аш-Шараа и некоторые члены его окружения вызывают серьезные опасения у Запада из-за связей с джихадистскими группировками в прошлом. Признание его на международной арене станет серьезным политическим вопросом, особенно если он будет рассматриваться как альтернатива курдскому влиянию в регионе. На этом фоне позиция Израиля приобретает особую значимость. Тель-Авив традиционно выступает против вывода американских войск из Сирии, рассматривая их как стратегический буфер против усиления Турции и Ирана. Израиль обеспокоен тем, что Турция, получив свободу действий, будет подавлять курдскую автономию и расширять свое влияние в Северной Сирии. Это, в свою очередь, может изменить хрупкий баланс сил в регионе и ослабить позиции Израиля. С другой стороны, если вывод американских войск будет сопровождаться условиями, ограничивающими действия Анкары, например, сокращением турецкого военного присутствия в Сирии и гарантиями безопасности для курдов, это может стать приемлемым компромиссом для всех сторон. В частности, Израиль заинтересован в том, чтобы Турция взяла на себя определенные обязательства, которые могли бы гарантировать минимизацию рисков для региональной стабильности. Таким образом,
Нынешнее сокращение войск вряд ли можно расценивать как окончательное решение. Скорее, это пробный шаг, элемент переговорной стратегии, в которой США проверяют возможности договориться с Турцией и Израилем о будущем Сирии. Вашингтон пытается найти баланс между необходимостью сокращать вовлеченность в зарубежные конфликты и стремлением сохранить влияние на ключевые процессы в ближневосточном регионе. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные и актуальные новости мира и нашего региона.